Всем доброго времени суток. Вышел я немножко помормышить. Поймал одного окунька. И поймал я его на самый лучший в мире силикон. И силикон этот сало. Вот такой окунек. Он, правда, сажал маленько. Его попробуем. Времени на рыбалку практически нет. Около часа. Поэтому не стал никуда выезжать. Выскочил в ближайшее вот место, где ловлю. Чтобы особо не париться. Просто попробовать. Будет наш рыб на сало отзываться или нет. Один отозвался. Правда, кусочек оторвали. Нарезал сало вот такими брусочками. Вот так цепляю. Сейчас будем смотреть, какую щуку она у нас клюнет. Что, даже играет под водой. Ну, что-то большеватый кусочек. Не по местному окуню. Помельче надо было нарезать. Сейчас кусочек откусим. Стукнул. Потоньше кусочек поставим. Больно большой. Сильно толсто нарезал. Что такое? Кто-то пытается клюнуть. Стукнет, бросает. Кто-то у нас клюнул. Надо опять акушарики. Опять акушарики. Где помельче клюет? Как только поглубже переходишь, все как обрезает. Поставил там вот такую оранжевую в надежде на окунька хорошего. Но что-то как-то тишина. Обычно там-то срабатывает. А тут что-то вообще. Ни шнурков, ни акушариков, никого.
5 ёрш. Так, надо сфотать. О, вот такую силиконку заглотил. Иди, монстр. Может, тут ежи всех окуней съели. Уже второго ежа ловлю в этом месте на силикон. А ну вон оно что. Был бы ерш еще грамм на 300. Так, кого-то еще изловил. А, ну это окунек. Ну и окунек уже такой, более-менее. На силикончик. Поставил вольфрамовую мормышку, где-то 0,8 грамма, и мосю. Может, есть здесь кто покрупней? Может, просто не хотят на мелкие приманки клевать? Должна же тут и щука, и окунь хороший быть. Но что-то пока еще не активничают. Поставим сейчас вот такой виброхвостик. Посмотрим, что он нам скажет. Словил кого-то, что ли? Конечно. У вас кто? Ух ты, пискарь. Откуда ты взялся тут? Опа. Елец. О, блин. Мормышку-то заглотил. Опа. Пискарь. Нарвался на пискарей. Опять пискарь. Хоть пискариков маленько половить. Так, кого-то поймал. Так, это у нас плотва. Бежала плотва. Еще попробуем. Не захотел фотографироваться. Ладно, темно уже.
буду собираться помаленьку. Так, душу отвел, чуть-чуть половил. Даже на сало кое-кто клюнул. На силикон. Что-то погода меняется опять. Рыб вообще какой-то неактивный. Окунь какой-то вообще непонятный.